на высокий берег. Выгнали казаки 40 000 лошадей, и покрылся берег, и покрылся берег сотнями порубанных, постреляных людей. Любо, братцы, любо, любо, братцы, жить с нашим атаманом не приходится тужить. Любо, братцы, любо, любо, братцы, жить с нашим атаманом не приходится тужить. А первая пуля, а первая пуля, а первая пуля ударила коня, а вторая пуля, а вторая пуля, а вторая пуля, братцы, ранила меня. Любо, братцы, любо, любо, братцы, нашим атаманам не приходится тужить. Любо, братцы, любо, любо, братцы, жить с нашим атаманам не приходится тужить. А жинка заплачет, выйдет за другого, за моего товарища забудет про меня. Жалко только волюшки во широком полюшке, жалко мать-старушку да буланого коня. Любо, братцы, любо, любо, братцы, жить с нашим атаманом не переходит тужить. Любо, братцы, любо, любо, братцы, жить с нашим атаманом не приходится тужить. Кудри мои русые, очи мои светлые, травами, бурьяном да полынью зарастут. Кости мои белые, сердце мое смелое, коршуны да вороны по степи разнесут. Любо, братцы, любо, эх, любо, братцы, жить с нашим атаманом не приходится тужить. Любо, братцы, любо, братцы, жить с нашим атаманом не приходится тужить. Атаман наш знает, кого выбирает. Грянула команда, да и забыли про меня. Им досталась воля, да казачья доля. Мне досталась пыльная, горючая земля. Любо, братцы, любо, любо, братцы, жить с нашим атаманом не приходится тужить. Эх, любо, братцы, любо, любо, братцы, жить с нашим атаманом нам не приходится тужить. Так, коммунарка. Звук включен. Давай, а? У нас собралась.
Каша варится. Так ты смотрите. Ну что смотреть? Я на молодоньку стал. Сейчас пойду. Да не имеет значения, какого не поставил. У тебя же там на огне стоит что-то. Там иди вот с этим, и там сиди с ним. Сейчас пойду. Ты чего, парень? Чего? Я знаю. Даже что там делать? Там кто-то варится, а ты здесь сидишь. Более каша. Даже не представишь, как быстро можно соединиться. Нет, успокой, бери и иди. Если такой уже глупый.